Это нравится в юго. Ой, холод. Вот так вот метет. Вот так вот метет. Смотрите, ветер вот прям дует с севера на юг в сторону. Вот он. Видите, направление. Ой. Видите, какая буря началась? И это вам 29 марта 2023. Ой, ветер такой сильный, что что-то рушится, такие звуки. Я бы не хотела сейчас оказаться на улице. Скорость ветра прям больше, чем машина. Мне кажется, километров 200 в час. Настоящая буря. Что-то где-то. Еще кто-то умудряется работать при таком раскладе. Хочу показать, как я храню свои топики. Обычно все идет по color coordination, координация по цвету. Но здесь затесалось 3 бордовых. Такой, такой и такой. Во всех этих нарядах, ну почти во всех, вы меня видели. Кое-что еще не видели, но увидите. Специально делаю так, чтобы не искать долго. Вот, допустим, вот это New West. И сразу я найду. Или там по паттернам, вот это вот как гепардик. Или вот это вот блестящее. Я его, кстати, запаковываю в целлофан, чтобы не оторвались блестки. Вы так делаете? А это у меня все черное, за исключением вот этого серого и с цветочками. И тут здесь парфюмы и сумочки. Помните этот топик? Опять же, что-то очень более ранимое я ставлю в пакетик. И вот так вот я пытаюсь быстро находить черную одежду. Так, здесь это требует, конечно, еще релокации, потому что я никак не могу определить, или мне ставить гепард отдельно, розочки отдельно, или все вместе.